Задолбал мелкий стук на неровностях? На СТО выставили счет на 100 тысяч. Стой, покажу, как за минуту найти копеечную деталь. Проверяем стойки стаба на коленке. Стойки стаба – это расходник. На домкрате их проверять бесполезно. Подвеска зажимает люфт. Проверяем только под нагрузкой. Метод раскачки. Поставь машину на ровный асфальт. Попроси друга сильно раскачать ее из стороны в сторону за крышу. Сам возьмись рукой за шарнир стойки за колесом. Чувствуешь стук или щелчки в ладонь? Деталь под замену. Цена вопроса – копейки. Гремит подвеска. Не спеши менять все подряд. Раскачай машину, потрогай стойки. Сэкономишь на капиталке ходовки. Мужики, жмите подписку на Автодока. Здесь мы выводим СТО на чистую воду. Удачи на дорогах!